Доктор, расскажите все про кашель у детей. Кашель бывает двух видов: сухой кашель и влажный кашель. Сухой кашель свидетельствует о том, что ребенок недавно заболел. Но причина кашля бывает различная. Сухой кашель бывает при коклюше, сухой кашель бывает при ларингите, сухой кашель бывает при бронхитах пневмонии, сухой кашель бывает при повреждении носоглотки. И в зависимости от того, какой кашель, тактика лечения совсем разная. Если это носоглотка, ребенок должен дышать носиком. При повреждении носика, то есть в носу сухость или отечность слизистой, воздух проходит через рот, повреждается задняя стенка, возникает фарингит, отсюда идет сухой кашель. Вот в этом случае многие родители начинают горлышко лечить. Не горлышко надо лечить, а нужно увлажнить носик, чтобы ребенок дышал носиком. Влажный кашель свидетельствует о том, что ребенок давно уже болеет. Когда попадает инфекция в организм вырабатывает большое количество слизи, чтобы локализовать, изолировать вот в эту инфекцию. И когда достаточное количество слизи выработано, нужно, чтобы эта слизь вышла из организма. Тогда ребенок начинает кашлять. Родители не должны бояться, наоборот, немножечко по спиночке похлопать, чтобы он откашливал. Маленькие дети не умеют откашливать, они покашляли, а потом проглотили, и через 2-3 дня у них появляется разжиженный стул. Это не кишечная инфекция. Если этот стул посмотреть, то это слизь, которую ребенок проглотил. Будьте здоровы, берегите детей.